Так, ну что, сейчас услышим, да? То есть у нас будет небольшое ТО. Вот сейчас слышно, машина заведена, утро, немножко прохладно. И что правильно, свистит ремень. Ремень свистит, который на генератор. То есть мы его будем планово или внепланово менять. Покажу, какой ремень. Стадия поломки начальная, то есть он только начал подсвистывать. И будем его менять. Самое интересное это то, что когда проехал, там чуть-чуть машина прогрелась и все, ремень перестает свистеть, то есть двигатель работает ровненько, сейчас услышим, да, никаких посторонних шумов, ровненько, без вибраций, без ничего, просто идеальная работа двигателя. А ремень находится с правой стороны, вот там, вон видим его, да, это ремень генератора, то есть меняется он довольно-таки просто, то есть через правое колесо поддомкрачивается сторона, через правое колесо снимается подкрылок, вот, и там будет доступ до ремня, там будет ролик, то есть натяжной ролик, вы его немножко оттопыриваете, этот ролик, и ремень свободно снимается и свободно одевается. Кстати, ролик тоже идет в комплекте. Но сам я его менять не хочу, по одной такой простой причине, что на улице сейчас прохладненько, холодно, гараж у меня занят. То есть записался я к пацанам, приеду, они мне поменяют. А сейчас я вам покажу ремень, который я себе прикупил, покупал через магазин по ВИН-коду. То есть вот такой вот ремень, фирма SRN. Это очень неплохое качество. Сейчас, возможно, где-то покажу. Вот такая вот маркировка, не знаю, сможете вы срисовать ее или не сможете. Она одна там, походу, эта маркировка. Да, вот такая вот маркировочка. И сейчас откроем, посмотрим, что там идет в комплекте. А в комплекте здесь идет ремень и ролик натяжной. Такой вот ролик. Качество очень неплохое, видно такое все отточенное, нет углов таких, все такое заглаженное. Вот, и такой вот ремень, то есть генератора, да. Вот завтра поеду поменяю и потом уже засниму результат, какой будет звук уже на холодную, да. Так что ну вот так вот. И, кстати, пользуясь моментом, у меня был шортс, возможно, вы помните, кто следит за моим каналом, у меня был шортс, когда я рассказывал, что у меня по утрам троит автомобиль, глохнет, я ее повторно завожу и все нормально. То есть я расскажу вам несколько причин, то есть там причина не одна, сейчас такого не наблюдается. То есть что было сделано? Было заменено, значит, заменил все свечи. Прозвенело катушки, первичную и вторичную обмотку. Вот, потом топливную рампу почистили, мне снимали, то есть та, что на бензине, потому что автомобиль заводится на бензине, потом автоматически переходит на газ. То есть я думал, что это, возможно, топливная рампа. Проверили в ней давление, почистили форсунки, ничего там страшного не было. Там одна форсунка что-то немножко как бы плевала. Вот. Сейчас все нормально, заводится отлично, работает отлично, то есть ход-ход-хо, ничего такого не наблюдалось по поводу того, что с утра троит. То есть может кому-то это поможет. Вот, то есть и заменил, кстати, резинки, которые на катушках, вон там, видите, уплотнительные резинки, они у меня струхли, я их заказывал через Prom.ua, то есть находил их там. И заменил все 4 резинки, чтобы в колодца со свечами не попадало ни масло, никакой ни мусор, и, ну, и вода тоже. То есть, еще к тому же было проведено обслуживание газовой, то есть мне заменили вот эти вот все фильтра. То есть, возможно, где-то газ немножко подтравливал, и из-за этого могло быть вот это вот троение с утра.
То есть в комплексе оно дало результат, и сейчас такой проблемы нету. Возможно, у кого-то такая проблема, то есть попробуйте сделать то же самое, и возможно у вас она пропадет. Ну а кому понравился данный ролик, ставим лайк, подписочку, ждем еще роликов. И ролик посвящается человечку, который сказал, что скучает за такими обзорами, за такими ништяками, то есть заменами тех и так далее. То есть будем побольше снимать таких роликов. Всем пока!